Мере, бил, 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 бил. Я, как Это наш продуктовый склад. Да. Значит, здесь продукты, средства личной гигиены, консервация и все прочее то, что передают одесситы для бойцов в зону АТО. Такие вот вещи, как связанные вручную носки. По-моему, мы все отвезли, к сожалению. Вязаные, теплые, да? теплые, теплые вязаные носки, которые вяжут одесситки и передают, да, передают ребятам для того, чтобы ноги были в тепле. Если сквозные, полевые ранения и так далее. Поэтому все это трогательно на самом деле. Это девушки, я так понимаю, ну, да, да, Среднее, среднее количество, там один грузовик, два грузовика. Э, обычно это один-два микроавтобуса э, спринтера. Раковой вот. формы только русские, ну как бы, да, регулярные русские войска. Вот. И они привезли трофеи. Или что мы себе пора. Сейчас штормовцы, э, которые несколько у него за плечами все-таки очень... И для ребят, она в Мариуполь ехала. А что такое душа? Это для наводки артиллерии. фотографии. Тут общие наши все фотографии, да, Эээ, с поездок наших. Кто мы там ночью катались? Кот, кота зовут Укроп? Да. Посмотрите сообщения, какие приходят волонтерам.